Спасибо. Давай, что? Давай. Давай. Внимание. Внимание. Здесь, здесь по 10 ривен скинулись я представляю, тебя все знают да? да. хорошо, ребята поздравляю вас Мира, за вечеринку да, давайте да, давай. вот комитета христианской лиги торжественно поздравляем вас с завершением и с призовыми местами в нашем турнире вот, да. хотим, чтобы вы помнили надолго этот турнир и перед тем, как мы вам вручим награды, определим, кто лучший игрок, защитник и вратарь, а, перед тем даже как раздадим вам призовые деньги, будут призовые деньги. Хочу коротенькое слово сказать. Недавно услышал а, спич, понятное слово спич, да, ну как бы выступление одного человека. Он собрал перед собой а, людей из спорта, которые занимаются а, профессиональным спортом в Америке, и а, каждый из них зарабатывал в год больше миллиона долларов. И он говорит, когда вы, вот вы сидите все вместе, вот, они так сидели, вот, как вы, стояли, да? И он говорит, с соседом с вашим или справа, или слева произойдет одна из трех вещей. Что происходит? 30% профессиональных спортсменов, когда они заканчивают профессиональную ну, карьеру. Да, ну, вы тут не профессионал, но вы все равно когда-то перестанете играть в футбол, да? И вот с профессионалами происходят три вещи. С соседом справа или слева произойдет одна из трех вещей. Или он а, финансово обанкротится, то есть все эти миллионы он потеряет. Или он а, подсядет на наркотики. Да, вы знаете таких, да, даже футболистов И Третья вещь, или он э, разведется с женой. Это то, что происходит с профессионалом. Я хочу, чтобы вы не профессионалы, э, но он сказал такую вещь, э, что вам поможет. Говорит, вам э, поможет мудрый подход к жизни и построение вашей, вашей жизни на скале, на камне. Он говорит, есть два человека, один построил дом на камне, другой на песке, Библия а в Библии написано. И он говорит, стройте дом на камне уже сейчас начинайте. Поэтому мы хотим тоже вас призвать, чтобы вы старались читать Библию и верить в Бога. Это христианская линия для этого существует. И мы, конечно же, поздравляем вас от всего сердца. Слава, выходи. турнире... а, Человек, который в течение всего турнира очень а, хорошо это... стоял, тянул свою команду и, естественно, и он отбивал много пенальти. И благодаря ему команда его заняла третье место. Это... А ты ж не защитник, не нападающий, да, ты не Лучшим защитником по единогласному мнению нашей, так сказать, оргкомитета, игрок Сухачевки Дмитрий Бородис. И лучшим игроком турнира. Опять же, единодушно мы признали игрока с Павел Багашвили. Багашвили! Багашвили! Багашвили,

Спасибо. <соспит> Спасибо. <соспит> Спасибо. <соспит> Спасибо. <соспит> Спасибо. <соспит> <соспит> 何でしょう Андрей. Отчетное второе место. Дебютанты нашей лиги. Первый раз ну как бы в футзале, да, вы дебютировали. А сейчас 8, в формате 8 на 8 первый раз и сразу же вы вырвались. фавориты. Теперь вас все боятся, уважают. Молодцы, поздравляем с почетным вторым местом команду Пенсильевича. Чушь, чушь, что Если кому-то не хватит, будет курить.

Победитель нашего турнира Команда Сухачевки Поприветствуем, молодцы Да, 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 да. Да, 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 да. Да, да, да. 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 Да, да, да. Да, да, да. Да, да, да. Да, да. Да, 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 да. Да, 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 да Молодцы. Хорошо, ребята, сейчас время туда сфотографировать. Да, давайте, можно на давай, эту давай, половину все уйдите, пожалуйста. А тут будет игра. Перед да, конечно, воротам с медалями фотографии, ребят?